Какое такое чудо. Проснулась и увидела вот такое безобразие. Тебе там удобно лежать было, а? Безобразие. Ложись. Ложись, баюшки, ложись. Доброе утро. Че мой золотой лежит на мячике и похрапывает, как на подушечке. Идет. Кто-то так сопит. Кто-то так сопит сладенько. Да? Чудок. Вот так вот. Вот как мы спим. Смотрит телевизор. Вот и сопит. Ой, это такое. Вот начала снимать. Все, надо уйти. Надо перейти. О, давай. А вот так вот надо. Ну, понятно. Это его подушка, если что. Вот так вот. Все, ребенок будет спать. Все. Спим. Вот такой замечательный обед в субботу.